Енопред екстракт лікує нажить, а не маскує симптоми. Обирай доведену ефективність синопред екстракт. Ну що ж, мінусуються російські колаборанти один за одним, бо їм не місце наші землі на цьому світі. Мінусується російська нафтоперобна галузь уже майже до 40%. відсотків. Самі росіяни це калькулюють і визнають. Між тим вони не здаються і намагаються тиснути на двох напрямках. Як ми й говорили, про це продовжимо говорити просто зараз. Я Ірина Узлова, з нами Роман світан, військовий експерт, вечір інструктор і полковник запасу збройних сил України. Пане Романе, щиро вітаю вас, рада бачити зі святом. Вас. дякую вам за все, что вы делаете для Украины и для нашей борьбы с ворогом. Слава Украине! Героям слава, обожаю всем здоровья и всех с праздником. Действительно, сегодня покрова, день казаков і казачек, защитников нашей Родины, потому здесь три, три праздника в одном. Всех поздравляем с этим праздником. Так, і всіх наших захисників і захисниць із покровою всіх вітаємо. Е, і подарунок прийшов е, звідки, в принципі, очікували. Автівочка підірвалася такого собі колаборантика е, Володьки Ліонтіва. Валерка Ліонтів там має переписати свою пісню про дев'ять гризантем на дві гризантеми. Кападейку є сальдо, е, назначений Кремлем е, гауляйтер тимчасово окупованої частини Херсонщини. що то баба Яга, так вони вампайри наші називають, прилетіла, підірвала машинку. Що маємо розуміти про цю ліквідацію та про наслідки того, як такі сиють страх и панику серед российских оккупантов и коллаборантов. Скорее всего, родители этого чуда в детстве его пугали Баба Его, и вот она прилетела, не верил. Надо была верить в конце концов, родители плохого не посоветуют. Не верил в детстве, ну так сказать, уже в зрелом возрасте, а в зрелом возрасте сам уже принялся решение уйти в мир иной таким способом, потому что коллаборантов этого и ждет. Операция-ликвидация, запущенная в 2014 году нашими спецслужбами, она продолжается. В нее включены не только ГУР, СБУ, СВР, а еще и силы спецоперации, вооруженные силы Украины, воздушные, воздушные силы, военно-морские силы. У нас достаточное количество сил, средств, которые эту операцию, в конце концов, там через несколько десятков лет, даже после нашей победы, они все равно ее закончат, и каждый коллаборант, каждый российский террорист, каждый, каждое российское чудо, которое было причастно к геноциду украинского народа, уйдет в мир иное. Там уже будут разбираться баба Яга, это дед Яга или еще какая-то Яга была причина, это уже не важно. Абсолютно. А там такі, як Шарій, пишуть а Ви що, радіти українському тероризму. А ми кажемо, Ну так, да, раділи, раді, раді будуть радіти. Вони взагалі не думають, що вони наступні на черзі. Шарі, Сальда і оця вся браття, щоб не додати, яка вона. Ну, Сальда вряд ли працює. А з шарійом, треба да, буде розбиратися. Ну тут діло не в цьому. Діло в тому, що ми зараз говоримо о уничтоженні терористів. А с террористами не ведут ни переговоров, террористов нет смысла судить, то есть они уже сами себя судили, когда пошли, стали на тропу терроризма. Если будут попадать под террористические позиции кто угодно, хоть сальдо, хоть тот, у кого она сальдо, это уже другой вопрос. Они пусть там сами разбираются с, этим, с этими позициями. Если попадут реально под, это, под это понятие, терроризма будут уничтожены оптимальный вариант именно такой потому что перегружать допустим систему правоохранительную ну точно не надо тем более судебную еще раз повторюсь это террорист это уже приговор приговор на уничтожение нашими силами которые будут этим заниматься Пане Романе, ну повне сальдо росіяни в нафтопереробці. Вони самі їхні комерсанти, їхні інші помийки пишуть про те, що за їхніми підрахунками 38% російської нафтопереробки зупинено. бо більше, за даними комерсанту, Росія звертається до Китаю. І не тільки, щоб купувати бензин, країна бензоколонка. І сьогодні ми бачили, як в Ярославлі виносився в небо НПЗ, вони казали, навчання і техногенна ситуація, але ядерний гриб казав зовсім про інше. Ну, так і є. Треть, ну, мінімум, треть, російської нефтянки винесена в течение двох місяців. Тому ми з вами говорили, до кінця року, якщо ніхто не остановит, у росіян нефтегазова ну, починить в бозі. хотя вряд ли Бог ее к себе примет, потому что это все-таки система уничтожения, в том числе по некоторых и нас, наших позиций, и это в общую систему включена террористических операций против Украины, геноцидных атак, потому что именно нефтегазовая отрасль является основной движущей силой поставок нефтедолларов в Российскую Федерацию. Так вот сейчас эти нефтедоллары, россияне приходится ретранслировать в закупку топлива для российских потребностей. А это что значит? Это значит то, что у них эти нефти доллары уменьшаются. То есть мы, с одной стороны, им, не поставляем, уничтожая нефтянку, а с другой стороны, россиянам приходится теперь закупать, уже опять же за валюту, закупать топливо для нужд и российской армии, и российского населения в том числе, то есть общее количество валюты в российской экономике уменьшается. Это и есть основная задача наших средств поражения, наших сил, которые как раз занимаются уничтожением российской экономики, что приведет в конце концов к развалу Российской Федерации, как это в свое время привело к развалу Советского Союза. Вони самі визнають, що ситуація навряд чи покращиться найближчим часом. А якщо будуть подальші атаки дронів, то ситуація, як ми зрозуміли, погіршиться. І до кінця цього року їм може її не врятувати. Вони ж ще не можуть запчастини для ремонту цих НПЗ, вони ж самі забороняли імпорт. Ну а бачимо, імпортозаміщення імпорт заміщення не, не працює. Тобто ремонт теж не дуже можливий. Ну, китайцям допомагають тут здесь, вони знайшли підставили їм плечо китайські товариші, так називаємо. По Мао то есть, Но тем не менее, все-таки то, тех, то техническое несовершенство основных видов производства китайской промышленности, это и тоже в том числе, оно дает надежду уже нам о том, что быстро они восстанавливаться не будут. А то, что будет восстановлено за счет китайских участников, участников этого процесса, оно недолго прослужит, как все китайское. Ну, это китайское же это как это ж китайский навоз. Хорошо блестит, но внутри как был навозом, так и есть. Потому пусть россияне, они еще больше принесут себе проблем, когда запусть, они уже запустили китайцев как раз на восстановление. Поэтому я думаю, как это говорили классики в свое время, которые до сих пор отдыхают на Красной площади, правильной дорогой движетесь, товарищи. Однозначно, ну і позаконсервовують свої свердловини. Ми казали, що для того, щоб їх розконсервувати, це не місяць, а може і не рік, потім знадобиться. А то, тобто, якщо б ще Китай, з яким там буде скоро зустрічатися Дональд Трамп, а все це прикрутив гайки, то Росія б уже сконала б швидше по нафті. що якщо б Китай не підставив плечо вместе з Індією, кстати, будь дві дві які в 22-му році. практически вынесли на своих плечах российскую экономику. Ну, то есть удержали ее от падения, от краха. К концу года 22-го там бы ничего не осталось от российской экономики после тех санкций, которые были введены. Так вот, Индия и Китай переключили на себя то топливо российское, по дешевке вопросов нет, тут же они своего не упустят. Но, тем не менее, создали определенную финансовую подушку, для российской экономики, и Набиулина, которая уже купила и тогда и сало, и веревку, чтобы повеситься, но отложила в сторону до 26 -го года. А вот этот 26 года, год, тут осталось полгода для того, чтобы мы увидели это действие, висящее где-нибудь на фонарном столбе Набиулину, которая уже не смогла обеспечить финансированием российскую экономику. Хотя, в принципе, вряд ли она там будет висеть, у них же через окно все прыгают ну, летчики все пытаются полетать, то есть у них в основном ФСБшники через окно всех выбрасывают. Але буває що встають посеред наради і падають від серцевих нападків. Уже таке нове буває. Але що через окно? Рождений ползать, літати не може, то тому вони всі і, значить, кончина їхня скоренька. Ну, хай викидають один одного і викидаються нам це тільки на руку. Водночас, пане Романе, напередодні порахували аналітики сві. А що та є це відкритих даних, тих, що Росія не закрила? Що наступний рік росіяни закладають на статтю оборони 17 трильйонів рублів, а на статтю національна оборона, оборона, ну тобто на війну, на міжнародний напад, я б Зов цю статтю видатків 12,83 Хоча цього року 13,5 трильйонів було. Але все таки дивіться, ці кошти ж їм дозволять чи наступний дозволять наступний рік фінансувати війну і виготовляти озброєння, чи не в повній мірі? Бо ще ж треба і ремонтувати, й ми нищимо. Про що вам ці цифри? Ну, цифри ну тут є ще додати увеличення фінансування російської внутрішньої так називаємо політики, вони ж увеличили там на несколько сотен миллиардов финансирования правоохранительной структуры. Это говорит о том, что они готовятся к серьезным протестам. А раз готовятся к протестам, значит чувствуют, что им, то есть они планируют эти протесты ну, как минимум организовать. Что может организовать российские протесты? Это только принудительная мобилизация. Вот эти цифры говорят о том, что россияне следующий год могут включить механизм принудительной мобилизации, почему ждут протестов, почему увалили деньги в достаточно большие правоохранительную структуру, уменьшив по некоторым позициям расходы на внутреннее содержание ведения боевых действий. Но следующий год, тут понятно, на Биуле на повесятся, то не в начале следующего года, а в конце. Она может еще год протянуть на э, печатание денег. То есть, в принципе, такая государство, как Россия, если запустит печатный станок, они еще 27 седьмой год могут выполнять определенные боевые действия как раз за счет вот этой составляющей. То есть э, не вешаться, извините, прыгать в окно, она будет, скорее всего, в конце следующего года. Э, птичка такая. Ну, все будут говорить, птичку жалко, если кто-то помнит этот фильм. Ну а, а нам не буде, звісно, шкода. Ми будемо ем, радіти українському українські терористи будуть радіти цьому, якби та як там кажуть той шарі. Колишній міністр оборони Великобританії Бен Волес каже, що якщо зробити Крим непридатним для життя, то ем, і знищити Керченський міст, рознести вщент, бо це основа ЕГО Путіна. То Путін раптом зрозуміє, що йому що втраче є, що втрачати. Він то може зрозуміє, але мені здається, що він не припинить. Але водночас у нас вже всі засоби і можливості для того, щоб зробити Крим непридатним для життя. І ми рухаємося в цьому напрямку, вибиваючи там течні ППО, як ми говорили. А ми з вами скільки років об этом говоримо? Оптимальний варіант починати освободження нашої країни якраз з освободження Криму з допомогою дальніх средств пораження. Об этом якраз говорить. Якщо вірити лірику, зв'язану з Путіном, це не важливо. Яково мега, там півтора метра. як мега може. А вот именно выполнять боевую задачу дальними средствами поражения, я за рост говорил, дальними средствами поражения, то по Крыму можно отработать наступательными операциями именно воздушной компонентой, то есть ракетно-бомбовыми ударами разного уровня, плюс, естественно, дроны подводные, надводные, воздушные, которые могут выполнить боевую задачу уничтожения 150 стационарных военных объектов в Крыму, которые никуда ж не денешь. Это, это советское еще прошлое, так называемое, которое россияне используют сейчас как стационарку военную. Ну так это и, и для них это большая проблема. Мы-то знаем, где они находятся. Мы сами там э, их использовали в свою бытность, пока россияне туда не, не доползли. Естественно, как только будет достаточное количество средств поражения, то, естественно, эти объекты будут отминусованы. Война – это математика, можно рассчитать, исходя из определенных коэффициентов, ту боевую нагрузку, которую нужно создать для уничтожения одного, второго, третьего или там, 150 российского, российского Российской военной части, плюс там до сотни, до сотни, 50-70, иногда чуть больше мобильных групп российских, которые тоже можно следить, особенно с помощью наших партнеров. Об этом волосы говорит, Мы об этом несколько лет говорим. Именно такой способ: без наземных операций, без потерь войск, которые будут выполнять наступательные операции. Именно Крым можно освободить с помощью авиационной и ракетной компоненты подождем. Эго Путина, но потом свернется в калачик и дальше уже пусть там Кабаева пытается развернуть. Вы же про рост, просто когда он знания. Я еще... про рост, а я только да. про рост, я больше ни о чем, конечно. Да, я сразу Якраз такі дрони, санкції, всі от про це кажуть Петреус колишній очільник ЦРУ, західні експерти. Що санкції, наші удари, нарощування далекобійної зброї виробництва і дронів наших, які просто в світі немає фактично аналогів. Це стане запорукою тиску на Путіна. А в цьому напрямку рухаємося. Це обговорюють в Данії сьогодні. Там зібралися представники величезної кількості європейських країн говорити про захист від російських дронів, зокрема Оборону і е, європейського континенту і України ну до чого договоряться, точніше так до чого би мали договоритися. Окрім того, що я так зрозуміла, що на практиці будуть наших військових задіювати, які теж дані відвідували цього тижня, е, і дрони наші е, може закуповувати використовувати. А що б ще мало там прозвучати? Чи до чого мало б дійти? Ну, перше ні довжні е, уже приділити то, що дії росіян по движенню дронів над європейськими государствами це не провокація. они до сих пор думают, что это провокация. Это не провокация. Провокации были заход Ми-8 в Эстонию там, на 4 минуты. Проход даже Ми-31 над эстонским, над эстонским, в эстонском воздушном пространстве. Это тоже была провокация. Даже заход двух десятков беспилотников, летающих до СОК в Польшу, это была провокация. А сейчас на данный момент началась боевая работа под прикрытием информационного потока провокаций, Россияне сейчас ведут боевую работу по оцифровке целей для будущих ракет, дронов и авиации. Российская. Это надо четко понимать. То есть эти дроны, которые сейчас висят над Норвегией, Данией, Швецией, Финляндией, Польшей, Германией, это дроны, которые снимают, то есть создают цифровую карту местности, так называемой. Особенно целей, которая потом будет закачана в качестве машинной памяти, если кто-то понимает, о чем я говорю. То есть это машина зрение, так называемое, по которой по, по этим грубо оцифрованным фотографиям ракеты потом будут находить цель без связи со спутником в режиме так называемого радиомолчания, да, то есть даже под работой тех же систем радиоэлектронной борьбы нужно уничтожать эти дроны, не давать возможности россиянам срисовывать вот эту цифровую карту местности, ни в коем случае, иначе потом туда полетят. Уже средства поражения. Почему особенно датское направление на данный момент выбрано? Дания ворота в Балтийское море. Как Турция закрывает ворота в Черное море, так Дания закрывает ворота в Балтийское море. Потому что они сейчас и присели на датские военные объекты, пытаясь, ну, этот НИПель как-то его развернуть. Я даже не понимаю, что система НИПель это так. Туда ду и обратно нельзя. То есть не выйдут. И вот они, надо кто-то там догадывается, и вот пытается этот ниппель, то есть эти ворота датские взять под какой-то контроль. Надо противодействовать, чем быстрее, тем лучше то, что наши бойцы туда поехали, ну и полетели выполнять определенную задачу, может быть прямую, может быть обучение задачу. Нужно очень, то есть очень срочно в ускоренном порядке научиться сбивать эти дроны. Дать, не дать возможность им срисовать целеуказания. Під дальніші удари російської російської авіації п'ять хвилин. У нас пане Романе найближчим часом російська армія буде продовжувати зосереджувати зусилля на двох напрямках: Покровський та Добропільський. Не новина, але ці плани ворога на осінню зимову кампанію, яка взагалі не зупиняється наступально, озвучує начальник генштабу зсу генерал-майор Андрій Гнатов. Також говорить про те, що противник на головних напрямках має перевагу в силах і засобах у 5-6 разів. 160 шістдесят штурмів на добу. Андрій Ткачук, військовослужбовець ЗСУ, який часто є гостем моїх ефірів, говорить про те, що зараз на межі трьох областей, де повзучий наступця Донецько, Дніпропетровської, Запорізької, очевидно, і що ситуація на Покровському напрямку залишається складною. Але як надовго ворог ще зможе так превалювати? Мы с вами несколько месяцев говорим, основная задача у россиян, исходя из расположения фронта, это расширение сухопутного коридора. Дело в том, что до 150 километров. Почему именно эта цифра фигурирует ну, в аналитических, по крайней мере, сводках? Потому что это дальность действия противорадиолокационных ракет. То есть пока 150 километров они не наберут, они не могут там расположить достаточно большое количество систем противовоздушной обороны при воздушной атаке. Хармы 150-километровые, они прожгут до Азовского побережья 150 километров, прожгут практически этот проход. И россиянам важно эти 150 километров отвоевать, отодвинуть наши войска. А это Линия где-то примерно Запорожье-Покровск. То есть это как раз вот Запорожский фронт, юго-восточная часть Днепропетровской области, ну и запад Донецкой области. Почему они здесь и в принципе те 150 тысяч собрали? Как раз для того, чтобы положив где-то, они примерно кладут 150 голов за квадратный километр, захватить еще около тысячи около квадратных километров нашей территории. Где-то, ну то есть полторы роты они кладут за захват квадратного километра в нашей территории. Вот это у них такой план. И они будут его пока полностью до последнего российского федераста из этого блока, имеется в виду тех, которые выделили, на, положили на заклание, они будут двигаться. То есть практически это до конца года. Потому нам надо очень важно сейчас, после того, что Гнатов, кстати, тоже обозначил позицию того, что уже развер, развернулись наши планируемое количество корпусов, то есть корпусная система уже запущена, напитать корпуса достаточным количеством плотностью войск, то есть достаточным количеством мотивированных профпригодных бойцов, это можно сделать только сняв брони с госслужащих и поставил строй через ТЦК, там самих ТЦКшников в том числе, напитать корпуса. И если напитаем корпуса, то россияне Не захватят ни одного квадратного метра нашої території, а покладуть всі 100, 150 п'ятдесят тисяч. Така можливість є, у нас там доволі таки неплохая перспектива. А дивіться, вони оце сунуть на танках, на БТРах, зокрема на, на Запоріжжі, хоча там їм не дуже вдається, але все одно, звідки вони їх побрали? В них ж були проблеми з бронетехнікою. Не, ну, полгода Путін полгода збирав бронетехніку. Чому були? Ми говорили нічого. Не, не Проблема то, чтобы техники у них не было на поле боя, она, она, она складировалась. Uh -huh. То есть они взяли так называемую оперативную паузу. И сейчас вторая волна э, этой российской летней военной кампании. Мы об этом тоже говорили о второй волне. Вот эта техника вышла на поле боя. Она подходит, они пытаются двигаться. Но здесь Мадиар, вот называется, мужик сказал, мужик сделал. Да? То есть он обещал создать определенную килл-зону там 30 километровую, ну 30, 30, не 30, но 15-20 километров в россияне не доползают на этой технике до линии боевого соприкосновения. То есть он их уничтожает. Ну, по крайней мере, силы беспилотных систем, которые работают по этому направлению в том числе, все-таки минусуют российскую технику. И у россиян остается только один единственный способ наступать с помощью живой силы. То есть вот этого пушечного мяса, которое они однозначно используют. То есть это то, что мы уничтожили технику, это просто уменьшило наши потери. Но россияне сунуты однозначно будут. Они выделили, это называется так, заплачено, да? То есть заплатили за 150 тысяч жизней, mm -hmm. и они их используют для захвата, попытки захвата нашей территории, но уже в качестве пушечного мяса без тех. Хворим. Хворі пане Романе, дякую вам дуже за цю розмову, за ваші коментарі та роз'яснення. Ще раз вас вітаю на все добре. Побачимося в понеділок. До сідання. Роман Світан, військовий експерт, личний інструктор і полковник запасу збройних сил України. Ірина Узлова звати мене. Друзі, дякую, що провели з нами цей час. Підпишіться, будь ласка, на youtube Західне, а також на YouTube24. го Ваші лайки, коментарі теж вітаються. Побачимося і переможе.